От дня рождения города, а фестивале, конечно же, получают варбу, арбузы и в призы. Но я думаю, Не особо, это. в принципе, сложное движение вчера лучше. Итак, на старт, внимание, музыка. И, конечно же, танцуем все вместе и поддерживаем наших участников. Коля, танцуем Yeah.

а и тупые, и один мужчина, один мужчина, человек, которого нам необходим. Иди сюда, иди сюда. Давай, бежи с нами, человек. Ребят, давайте все, возьмите у нас три участника. Давайте я для начала буду бы с вами обратитесь ко мне, пожалуйста, лицо. Участник под номером 2, привет, как зовут? Саша, тезка, аплодисменты Александру. Дать лоточек, Женя. На парковку называйте, как вы молодец. в этой пешке находится арбузы Тот участник, который поднимет этот мешок на большее количество раз, тот и станет его победителем. Только, пожалуйста, мужчины. Нет. Мужчины, да, Давайте так, я как специалист по тяжелой атлетике вам расскажу, каким образом это будет происходить. Наши всем так, есть тяга, да, когда от дома есть жизнь. То есть вот этот пешок мы поднимаем и поднимаем его только вот вверх. Поднимаем только вверх. Надо, у нас остается бачка. Не правда, не сказал тебе, все здорово, но сейчас не обратно. Поднимаем от под ключей, поднимаем вверх. Первый, вышел на эту сцену, это значит, Первый, по учебной программе «Станислава Молчу» А призы, которые идут, Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь Хотелось бы узнать, что по-твоему приблизительно, хотя бы килограмм сколько? Нет. Yeah. Yeah. Чудесный дом, наш лувший дом Херсон, Шведица, помидоры, арбузы, не этот советной красоты, а арбузы, как с ног как с праздником, родной херсон. Дима, ему 11 лет. И учка наша подстраивает группа. там и на рот. Спасибо Александр Павлович. Ну, а мы тем временем будем стараться радовать вас следующими конкурсами и играми. Поэтому прямо сейчас а, 10 человек. Можно? Можно, пожалуйста, нам нужно 10 человек на это. Александр. Поэтому я приглашаю на сцену всех участников со своими работами. Пожалуйста, чтобы продемонстрировали, увидели, чтобы все увидели эта красота, эти шипы. ...на нас призыв. Я надеюсь, что мы в следующем году проведем чемпионат Украины по кавун да? Будет так или нет? Я, я уверен, что... Давид, Давид, идите сюда, вы скромно так. У нас вот э, присутствовал мастер... Здесь, который приехал он к нам из Одессы, он проводил мастер-класс, и вы могли посмотреть. И вот здесь это уже наши херсонцы, которые своим талантом вот так вот э, разукрасили наш херсонский арбуз. Херсон, вам это нравится? Да! Мы будем это делать еще. Да! Тогда я сейчас с удовольствием вручу Итак, дипломы, а, да? Да, я буду зачитывать. Вы читать. Читать. Давай. Итак, Давай. дипломы сначала участников. Фестиваля Херсонский Кавон у першему открытому чемпионате места Керсоновская монакарвинги Процай Лидия Ивановна Лидия Ивановна, пожалуйста, вам диплом участника. Можно Нагр... поддержать Награждается хенцов. братья Афанасьевы. Диплом награждается Ксения Мильченко. Награждается Илья Хныкин. София Итак, Ну а теперь переходим к награждению а, Уже призовым Итак, дамы и господа, есть у нас два третьих места Два вторых а. Дипломом участника за третье место И денежным сертификатом в размере 200 гривен Награждается Не успел прочитать а, Татьяна Никитина Ваши аплодисменты денежный сертификат в размере 200 гривен и диплом за третье место Александр Заднепряный. Ваши аплодисменты! Итак, второе место. Дипломом за второе место и сертификатом на 300 гривен награждается Виталий Кравченко. гривен и диплом участника за второе место Евгения Заднепряная. Ваши аплодисменты. Дамы и господа, ну и наконец самый важный торжественный момент. Победителем первого открытого чемпионата города Херсона по кому и обладателем сертификата на получение денежной премии в размере 500 гривен становится Юлия Писарь. спросите Юлечки. Юлечка, ну, во-первых, я вас поздравляю с э, достижением. Скажите, пожалуйста, первый раз вы вообще подобным занимаетесь? Или у вас была такая практика раньше? Не переживайте, вы уже победили, все хорошо. Второй раз в жизни. И вот такая вот красота. Друзья мои, аплодисменты, пожалуйста, Юлии Писаренко, чемпиону Берды Кирсона на камень Спасибо большое всем участникам. Спасибо за ваше творчество, за ваш талант. При европейской информации портал Арт Кавун. Встречайте! Итак, ваши бурные аплодисменты на этой сцене. Боди Арт-Модели, Амазонки! Встречайте! Ваши бурные аплодисменты!